это вы меня ведете? Ай! А? Поступаю так исключительно из-за собственной честности. Ты думаешь, мне приятно о лучшем друге гадости говорить? Ты думаешь, приятно? Не знаю, не пробовал. Попробуй. Приятно. Так вот, Алиса, это мой лучший друг, лучший. А теперь гадость. Да, да. Она, главное чудо поля чудес, от вас скрывает. А я знаю. Какое чудо? Если здесь, в землю, деньги зарыть, так вырастет целое дерево с золотыми монетами. Ой. О, как понимаешь. Ух. Жаль, у тебя нет денег, жаль. У кого это нет денег? Есть. У меня нет денег! Сейчас ты сидишь, что ты, понимаешь, колени просиживаешь. А ну давай быстро зарывай. Сколько у тебя золотых? Не скажу. Считать не умеет. Это кто не умеет? Это я-то не умею. Раз, два, пять. Все равно не скажу. Не скажу. А правда? Дерево золотыми монетами вырастет. А? Дорогой ты мой человек. Хотя какой ты человек. Да здесь некоторые не то что деньги, талант свой в землю зарывали. И вырастало такое. Итак, я смотрю, все готовы? Просто замечательно. Уважаемые дамы и господа, вот в таком настроении вашему вниманию предлагается песня «О себе любил, естественно». По-другому сегодня нельзя, времена нынче такие. Итак, вошел в кураж и начал. Я очень гениальный артист, универсальный, хоть кончил театральный, в театр не хожу. Сомневаюсь в сериалах, но этого мне мало. Я в других проектах себя, друзья, ищу. На проекте там и тут не во все меня зовут. Но если не зовут, все равно я тут, как тут. Ха-ха, гениально, не правда ли? Сначала я подался в проект, где были танцы, но что-то мне мешало, и я не победил. Пошел в другое место, туда, где были песни. Но петуха пустил я, и с ним лишь третьим был. Но, кстати, мой петух был лучше первый. Решил всем как сюрприз показать я фигу. Риса, да. А почему нет? Проектов-то море. Кстати, сейчас я пробуюсь в проект «Звезды на спиртзаводе». Прохожу тренировки. Ну да ладно, сейчас не об этом. На льду я был бы лучшим, но тут несчастный случай. Партнерша уронила меня, друзья, на лед. Тогда коньки отбросив, решил заняться боксом. Но на второй секунде вдруг понял, не мое. Получил такой удар. Не хочу такой пиар. Но хочешь не хочешь, господа, а продавать себя надо. Ибо без пиара нет товара, без ротации нет оваций. Кстати, стихи мои гениальны, не правда ли? Я продолжу. Был цирковым я шоу, почти себя нашел я. Но лев по кличке Жора нашел меня быстрей. Но я не унываю, я пользу извлекаю. И в шоу «Звезды в гипсе» я буду всех первее. Я был когда-то странным артистом безымянным, но после этих шоу я ярко зазвездел. И знают меня люди, и говорят повсюду: да это же тот самый, которого везде. А проекты все идут, и опять меня зовут. Вот и завтра снова пошел звезд на Волгой. Чем занимаешься? Вот, котик. Вот, собственно, клад нашел. Как раз собирался с тобой делиться. Все по-честному.
каждый второй золотой твой. Первый. Ага. Первый. Опять первый. Котик, по-моему, ты забываешься, кто здесь лиса, а кто кот. Драный. Отдай. Отдай! Отдай! Сейчас найдем ключик, откроем дверцу, да еще целый урожай золотых монет соберем! Отдай! Эй! А где это волшебное дерево? И чьи это у вас золотые? А где золотой ключик? Как много вопросов. Я отвечу на все. Начну с последнего. Золотой ключик здесь, на поле чудес. Только для того, чтобы его получить, вам нужно выступить. Выступить? Опять? Я же говорю, они жулики настоящие. Я всегда это чуял. Не первый год в шоу-бизнесе. И вообще, у артиста настоящего должен быть не только слух, но и нюх. Подождите, так это что ж получается, что золотого ключика здесь нет? Ах, значит, все напрасно! Прости меня, моя Мальвина, Саляди! Нет в этом месте места для любви! Я отвечу на все обвинения. Как это? На поле чудес нет места для любви. Да вон его сколько! Да вон, гляньте, какая прелесть! Долго я бродил по свету, средь полей искал, и я любовь свою искал, чтобы идеал по красоте был и уму, и чтоб имя было Му. Эммануэль, есть в этом шарм, а Аннабель тоже есть шарм, или Мишель, или Минель, или Коко. В смысле Шанель. Так страдал еще, в кого же буду я влюблен, но однажды был не сон. И вот в этом страстном, сказочно прекрасном сне все они пришли ко мне. Эммануэль, стелет постель, дует свирель и акварель, пишет Нинель и Пасатоваль, пляшет Жизель. Как чудесно было в этом дивном сладком сне, смущала мысль одна. Там кого-то не хватало мне. Да, там не было меня. Эммануэль, ты уж прости. И Аннабель тоже прости. Я к вам приду.